Доброго времени суток, уважаемые посетители канала History Channel. Гуляя по улицам своего города в такую морозную, хоть и солнечную погоду, волей-неволей, а мысли уносят куда-то в южные теплые края. А что у нас у всех ассоциируется с югом и теплом? Правильно, черноморское побережье Краснодарского края. Поэтому давайте вместе, хоть ненадолго, но перенесемся в теплые места в нашей серии роликов, основанных на моей недавней поездке на Черноморский берег. Сегодня мы продолжим обзор нашей поездки на Черноморский берег. Итак, поехали!
И на этом сегодня все. Если вам понравился данный ролик, то не забудьте поставить ему лайк, рассказать друзьям и, конечно же, подписаться на канал, прожав колокольчик, чтобы не пропустить ничего нового и интересного. До скорых встреч на канале History Channel.